Привет, меня зовут Владимир Милов, и я веду еженедельную передачу об экономике на канале Алексея Навального в Ютубе. И сейчас я объясню вам, почему правительство обманывает вас, когда говорит, что якобы нет другого способа повысить пенсии в нашей стране, кроме увеличения пенсионного возраста. Вы держите здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Давайте немножко разберемся с финансами. Вот для начала посмотрим на официально утвержденный Госдумой бюджет Российского пенсионного фонда на этот год. Его расходы составляют 8,4 триллиона рублей. При этом в России чуть более 36 миллионов пенсионеров по старости, то есть по действующему пенсионному возрасту. Если поделить 8,4 триллиона на 36 миллионов пенсионеров и на 12 месяцев, то это получается, что средняя пенсия в России при уже сегодня имеющихся деньгах в пенсионном фонде должна составлять почти 20 тысяч. И, точнее говоря, 19 356 рублей в месяц. Я думаю, что большинство россиян подтвердят, что их пенсия составляет далеко не 20 тысяч, а гораздо меньше. Официальные данные Росстата говорят, что средняя пенсия в стране это 13 351 рубль, но большинство пенсионеров, уверен, получают на руки и того меньше. Куда же деваются эти деньги? И почему пенсия в России составляет не 20 тысяч рублей, а гораздо ниже, несмотря на то, что эти деньги в пенсионном фонде есть уже сегодня? Ну, прежде всего, надо помнить, что, несмотря на то, что нам рассказывают с телеэкранов про ужасно плохую демографию, миллионы людей получают пенсию не по старости, а из-за того, что у них есть инвалидность, либо по потере кормильца, либо как жертвы техногенных и радиационных катастроф. Более 2 миллионов россиян получают пенсию по инвалидности. Это свидетельствует о том, что у нашего населения, к огромному сожалению, очень плохое здоровье, плохие условия труда, плохая экология. И, казалось бы, вот вам настоящая реформа, а не то, чем занимается правительство. Сделать так, чтобы люди жили в хорошей окружающей среде, чтобы они меньше болели, было нормальное здравоохранение. Но мы при этом видим, что Россия примерно вдвое отстает от развитых стран по государственным расходам на медицину, как доля ВВП. И вы сейчас можете увидеть это на графике. Или вот, например, пенсии по потере кормильца. Вы видите, что в последние 3 года число их получателей выросло примерно на 70 тысяч человек. Это довольно много, и, конечно же, этот разворот тренда до этого получатели пенсии по потере кормильца уменьшались в количестве. Этот разворот тренда очевидно связан в том числе с тем, что Россия начала вести агрессивные войны на территории других государств, и вы об этом хорошо знаете. Или, например, на 150 тысяч человек выросло число получателей пенсии жертвам радиационных и техногенных катастроф за последние 10 лет. Ну, явно, очевидно, что-то не в порядке в этом плане в стране. Вы знаете о крупных промышленных катастрофах, которые сотрясали Россию в последние годы, и знаете о том, что государственные ведомства, в том числе Ростехнадзор, не дорабатывали по контролю над промышленной безопасностью на опасных производствах. Вот давайте для начала решим все эти проблемы. Обеспечим резкое увеличение финансирования здравоохранения и сделаем так, чтобы россияне меньше болели и в лучшей форме подходили к пенсионному возрасту. Решим, наконец, экологические проблемы, которые сотрясают сегодня всю страну. Экология является крупнейшей болевой точкой, и протестные митинги на эту тему проходят буквально по всей России. Давайте, наконец, добьемся того, чтобы у нас в стране была выстроена нормальная профессиональная система контроля и надзора за промышленной безопасностью, и люди не погибали и не страдали в техногенных катастрофах. Давайте, наконец, сделаем нормальные дороги. Деньги на это есть. Бюджет дорожного фонда составляет 1,5 триллиона рублей в год. Сейчас эти деньги просто во многом разворовываются. Но если мы сделаем нормальные дороги, то резко снизим аварийность, число погибших и раненых в дорожных инцидентах. И это тоже поможет снять нагрузку с пенсионного фонда, который выплачивает ее сегодня по потере кормильца. Давайте, наконец, проведем реформу полиции и добьемся того, чтобы она хорошо работала в интересах граждан, и чтобы у нас не было таких диких показателей убийств, как в африканских странах. Если мы добьемся всего этого, тогда у нас не будет такой дикой нагрузки на пенсионный фонд, и не нужно будет, чтобы так много людей обращались к государству, потому что они инвалиды, потому что они потеряли кормильца, стали жертвами промышленных катастроф. Вот это настоящие реформы, а не то, что объясняет нам правительство. Еще одна проблема нашей пенсионной системы – это огромное количество досрочников, которые выходят на пенсию задолго до 60 лет. Это прежде всего военные, примерно 2,5 миллиона человек. Это 2,8 миллиона гражданских пенсионеров, которые выходят на пенсию досрочно. Это прежде всего всякие госслужащие. Ну и в системе пенсионного фонда сегодня числится почти 9 миллионов пенсионеров, которые уже достигли пенсионного возраста, но на самом деле еще раньше вышли на пенсию досрочно.
То есть получается, что у нас примерно треть всех пенсионеров досрочники, и эффективный возраст выхода на пенсию в России на самом деле в среднем составляет 53-54 года. Давайте, наконец, решим эту проблему и уравняем всех россиян в правах. И возьмем на вооружение простое правило. Никакого увеличения пенсионного возраста до тех пор, пока проблема досрочников не будет решена и все будут иметь одинаковые условия выхода на пенсию. Или есть еще проблема неравных условий пенсионного обеспечения для всех россиян и для федеральных чиновников. Сегодня средняя пенсия для федеральных госслужащих по официальным данным Росстата составляет почти 19 тысяч рублей в месяц. Вовсе неплохо, да, и это совсем не похоже на цифры пенсии, которые получает большинство россиян. За что федеральным чиновникам платить повышенную пенсию? У них что, какие-то особо вредные условия труда? Наоборот, мы тратим огромные бюджетные деньги сегодня для того, чтобы обеспечить им массу привилегий, которых не имеют обычные россияне. Давайте уравняем пенсии для чиновников с пенсиями для всех остальных россиян. Есть еще одна проблема. Огромные расходы на сам Пенсионный фонд России. Его численность бьет все рекорды. Она составляет более 100 тысяч человек. По официальным последним данным самого Пенсионного фонда это 109 тысяч работников. Сравните, например, с Соединенными Штатами, где в их пенсионной системе, в американской Social Security, работает всего 65 тысяч человек, при том, что пенсионеров там примерно на четверть больше, чем в России. А вы прекрасно знаете, какие роскошные здания пенсионного фонда мы настроили сегодня по всей стране. Они реально напоминают какие-то дворцы. При этом годовые расходы на содержание пенсионного фонда в 2018 году запланированы в сумме 117 миллиардов рублей. Если это поделить на все тех же 36 миллионов пенсионеров по возрасту, которые числятся в системе ПФР сегодня, это получится, что если не выбрасывать столько денег на пенсионный фонд, то можно каждому пенсионеру по старости сделать доплату в год более 3000 рублей. На этом фоне СМИ переполнены сообщениями о том, что вот эти самые крупнейшие нефтегазовые корпорации, которые контролируются друзьями и приближенными Путина, и где происходит огромный распил средств в пользу узкой кучки близких Путину олигархов, они же отказываются платить государству нормальные честные рыночные дивиденды по тем акциям, которые принадлежат России. Вот, например, свежие сообщения о том, что новый глава Счетной палаты Алексей Кудрин предсказал, что бюджет недополучит почти 200 миллиардов рублей в этом году против плана по сбору дивидендов с государственных компаний. Было запланировано собрать с них 380 миллиардов рублей, а будет чуть больше 200, потому что госкомпании нагло отказываются платить причитающиеся дивиденды в бюджет, и вот это ровно те деньги, которые недополучает пенсионная система. На самом деле Алексей Навальный и его команда давно подсчитали, что с крупнейших государственных компаний мы могли бы собирать легко порядка 1 триллиона рублей дивидендов в год, если бы они платили их по нормальным рыночным ставкам, как платят частные компании своим частным акционерам. 1 триллион в год, вдумайтесь, это сумма, которая намного перекрывает экономию, которую государство в ближайшие годы хочет получить от повышения пенсионного возраста. Эти деньги есть уже здесь и сейчас. Они в государственных компаниях, но они пилятся и финансируют интересы кучки путинских олигархов вместо того, чтобы идти в пенсионный фонд. Или вот еще вам новости. Вы знаете, что у нас вообще бюджет сегодня верстается с профицитом. Вот и официальная информация Федерального казначейства о том, что только за первые 5 месяцев этого года профицит федерального бюджета, то есть превышение поступлений над плановыми расходами, составил почти 500 миллиона рублей. То есть по году, если так пойдет, получится еще один тот же самый триллион. Зачем повышать пенсионный возраст, если у вас уже сейчас на счетах Минфина в казначействе лежит 500 миллиона лишних рублей, которые вы не знаете, куда девать? Или вот еще одна история. У нас по-прежнему существует так называемый фонд национального благосостояния, который, кстати говоря, мыслился как фонд будущих поколений, предназначенный вот именно что для финансирования пенсий. По официальным данным Минфина, на 1 июня там на счетах лежит 3,9 триллиона рублей. Почти 4 триллиона рублей этого хватит в принципе на то, чтобы избежать вообще любых разговоров о повышении пенсионного возраста в перспективе 10 лет. Ну давайте скажем откровенно, все, что рассказывает нам правительство про плохую демографию и отсутствие денег на выплату пенсий, это полная ерунда. Мы с вами только что выяснили, что в пенсионной системе заложены огромные резервы для повышения эффективности, что миллионы людей в России получают пенсию не по старости и не по возрасту, а просто потому, что государство плохо следит за их безопасностью и здоровьем, и здесь нужны действительно реальные реформы.
Мы с вами убедились, что у нас огромные резервы и в государственной казне, и в крупнейших государственных нефтегазовых и прочих компаниях, которые могут позволить в принципе обойтись без разговоров о повышении пенсионного возраста на десятилетия вперед. Давайте решим вот эти проблемы, прежде чем вообще ставить вопрос о том, чтобы отодвигать нашим людям возраст выхода на пенсию. Алексей Навальный и его команда предлагают нечто совершенно другое. Действовать по принципу сначала решить существующие проблемы, оптимизировать государственные расходы, уничтожить коррупцию, взять все возможные резервы для финансирования пенсионной системы из денег госкомпаний, которых достаточно, внести деньги из Фонда национального благосостояния в капитал Пенсионного фонда России. Если мы направим деньги на медицину и поддержание нормального здоровья наших граждан, вместо того, чтобы тратить их на чиновников, силовиков и войны, то тогда люди будут здоровее и смогут нормально работать в 60 лет, и у нас не будет такой потребности выплачивать столько денег пенсионерам по инвалидности. Сегодня наша задача остановить эту несправедливую коррупционную псевдореформу и остановить грабительское и несправедливое повышение пенсионного возраста. Поддерживайте акции протеста против повышения пенсионного возраста, поддерживайте команду Алексея Навального и заходите на сайт pensия.org, чтобы оставить свою подпись против увеличения возраста выхода на пенсию. И подписывайтесь на наш канал, здесь говорят правду.